Так, ребят, я заметил, что у индусов взорвались два колеса. Я вот думаю, как такое можно было сделать. Ой. Как бы не полностью лысый, а вон взорвалось одно, бахнуло по-другому. Вот так, ребята. Один сделал дэмэдж другому. Все, у меня тоже такое было. Что бывает? Я думаю, может как-то им помочь. Там, если одно, например, осело, да, там на бордюр заехал, можно туда брызнуть чего-то, огонь, и бах, и все, поставил на место. А так, тут ему уже не поможешь. Поговорил я с этим индусом, он говорит, что меньше мили, с полкилометра, там есть спидко, там ему и поменяют два колеса. Он говорит, на этой оси у него постоянно взрываются колеса. А я говорю, проверь свои подшипники. Что-то у тебя, говорю, нагревается. Проверь все. Что-то там неладно. Он говорит, рекапы ему все ставят. Компания, говорит, дешевые колеса ему ставит. Получается, говорит, с Флориды 900 миль куда-то там доехал до Тексаса и бахнуло. Поменяли, еще раз бахнуло. Я говорю, это неправильно. Должен проверить все, потому что у тебя может загореться вся эта ось. Так что нужно проверять, почему колесо взрывается. Например, как компрессор сгорает, ставишь новый, поехал, обратно сгорел. Почему? Нужно проверить. Такие дела. Он едет, говорит, на другой стороне вот этого хайвея, поменяет два колеса.